Доброго вам воскресного дня, дорогие во Христе, братья и сестры. В послании к евреям, 4 главе, апостол Павел, обращаясь к своим читателям, слушателям, говорит, «Слово Божие живо и действенно, и острее всякого меча бы и до острова. Оно проникает до разделения души и духа, и составов, и мозгов, и судит помышления и намерения сердечные». И здесь мы видим, как апостол Павел говорит о важности слышания, чтения Слова Божия и о важности поступать так, как нам говорит Священное Писание. Вот это, дорогие братья и сестры, кстати, очень важное обстоятельство. Ведь в наше время отношения между людьми, как и во все времена, они были сложные. И бывают такие э, ситуации, когда человек не знает, на что же ориентироваться, где взять эталон. Да, вот бывает, почитаешь разных философов, э, психоаналитиков, и у каждого своя правда. Каждый в одном и том же случае поступил бы по-другому и мотивирует э, какими-то вот доказательствами. Для христианина здесь э, очень важное обстоятельство. Для нас есть эталон, это Священное Писание. Мы взяли, приложили Священное Писание к своим поступкам и увидели, где мы ошиблись, а где мы поступили правильно. Недаром не только апостолы, а и многие учителя церкви постоянно говорят нам о важности чтения, знания Слова Божия. Каждый христианин должен стараться хотя бы по страничке в день почитать Священное Писание, Евангелие, поразмышлять о том, что написано здесь. И тогда, на самом деле, эти мысли, они проникают в нашу душу, да, в наш мозг. Если с утра до вечера мозг, голова забита боевиками, э -э -э эротикой, комедиями, смехом, то потом, к сожалению, и это проявляется и в поступках человека. И наоборот, если ну, хотя бы изредка человек питает свой мозг некими добрым, это потом тоже, конечно, помогает человеку мыслить и поступать правильно по христиански. А ведь наш мозг также не безграничен. Вот если возьмем компьютер и туда постоянно на диск сгружать какую-то совершенно ненужную информацию, там разные увеселения там, это, юмор, интересные случаи, приколы, то потом неизбежно наступит время, когда уже нужная хорошая информация уже нет места, потому что все забито, заполнено. Компьютер зависает, глючит, плохо работает, море вирусов. Вот, в какой-то степени, пример сравнения с нашим обыденным житейским поведением. Если себя все ненужное, вредное впитывать, то потом на нужное часто уже и ни в голове, ни в нашем календаре, ни в дне времени не остается. Если человек поступает по воле Божьей, тогда эта воля Божия проявляется в нем, и как в послании Галатам апостол Павел пишет, проявляется благоухание, любовью, радостью, мир, благотерпением, благостью, милосердием, верою, кротостью, воздержанием. Господь Иисус Христос Слово Божие сравнивает с семенем, а Себя Самого земледельцем, который обрабатывает почву, и каждому желающему в сердце падает семя». И вот Священное Писание сегодня в воскресный день читалось. та притча о семени. Что все мы слышим Святое Писание, но далеко не каждый человек поступает по Священному Писанию. Что кто-то подобляется камню, да, семя зайдя засохло. То есть человек, который слышал что-то о Боге, но ну, не потрудился себе развить, подумать внимательно, помыслить, не принял в свое сердце Слово Божие, религиозность которого не просерлась дальше простых размышлений, что «ну есть Бог, нету, Ай, нас не приучили, мы не знаем, да и вроде бы без Бога и легче, да меньше проблем, вот живу и как живется, да и замечательно». Бывает такое, как человек принимает на его вера некрепкое, непристоянное. Тоже важное обстоятельство, дорогие братья и сестры. Ведь, оказывается, вера – это тоже дар Божий. Это дар, который человеку даруется, и который, к сожалению, мы можем потерять. Не вот. Нередко, к сожалению, случаются такие ситуации. Человек вроде бы вначале начал молиться, вот, э, ему запало Слово Божие в сердце, он начал жить по заповедям Божьим, молиться в храме Божьем, читать священное писание. Ну, а затем, когда уже немножко стерлось первое впечатление новизны, когда уже службу знает, уже все стало обыденно, пост вроде попробовал, ну, молится как-то вначале интересно, затем уже молитву зная наизусть, да, и вроде бы в жизни ничего к лучшему не поменялось, денег больше не стало, здоровья не прибавилось, проблем меньше не стало. И человек уже малодушничает. Да, то есть, ай, что я лучше других, что ли, да, он, живут люди себя спокойно, проблем не знает, и я так буду. Зачем мне больше всех надо? как многие говорят. Да. Кстати говоря, такой часто аргумент приводят родственники того человека, который начинает церковную жизнь. Да. Того человеку приходится переступить через, не только через себя, но и через своих близких родственников. Часто непонимание, приходится даже выдерживать только психологическую атаку, да. когда родственники, даже жена, муж, там, друзья, говорят, что ты ударился в религию, что тебе больше всех надо, да. И здесь, конечно, нужно проявлять, опять же, терпение. Ну и, конечно, наверное, самое распространенное – это семя, которое упало и терния заглушило. Да, тут наше сердце не может быть пустым. Если в нем не хватает благодати Божией, наступает, к сожалению, терния, которое мешает человеку развиваться и жить по заповедям Божьим. Ведь Господь Бог от нас требует и немного. Он просит от нас, ну, Сходите на службу, до два часа в неделю помолитесь, почитайте немножко Евангелие, помолитесь утром, вечером, живите нравственно. То есть ведь это несложно. К сожалению, мы этой малости очень часто выполнить не можем или не желаем. Вот интересно, есть такая притча, о званых на брачный пир, да, что. Многие люди отказались под предлогом того, что кто-то женился, кому-то нужно вала испытать. Да. Вот. В наше время, к сожалению, особенно среди городского населения, часто, ладно, там люди в деревне работают с утра до вечера, да, часто проход выходной, спят в безделии, нет желания пойти и часок уделить Господу Богу. Зато запросы у нас большие. Затем просим, ты мне, Господи, дай то, дай то, и обижаемся, а что-то мы вдруг не получаем просимое. Поэтому здесь э, архимандрит Кирилл Павлов, духовник Троса Сергиева Лабры, нам напоминает еще одно выражение Спасителя, Евангелие от Луки, 8 главе, что те люди, которые приносят добрый плод, они приносят плод в терпении тоже очень важно. То есть нам необходимо во всем набраться терпения. Человек, который желает выучить какой-то язык, за два, за три урока у него не получится. Ему необходимо проявить терпение и усидчивость. Если человек хочет научиться чему-либо, какой-то профессии, каким-то успехом в спорте, каким-то э, другим достижением, да, он должен опять же проявить терпение и ну, так, усидчивость, да, то есть вновь и вновь, и, может быть, из года в год повторять вот те определенные упражнения, да, учиться, учиться у тех людей, которые более его совершены в этом мастерстве, и тогда, несомненно, у него был прогресс. В какой-то степени это касается и нашей духовной жизни. Нам не нужно ожидать, что вот месяц-два, и мы уже святые на небесах. Нет. Нам необходимо из года в год всю жизнь совершенствоваться, учиться. Как святейший патриарх Кирилл говорит, учеба не заканчивается с выпуском, а только все продолжается. Последний звонок – это когда смертный час приходит. Вот тогда уже все, человек уже больше не может учиться. Он заканчивает свое земное бытие. Поэтому нам необходимо иметь терпение, учиться у тех людей, которые более опытны, более знают в духовном мире, у святых угодников Божиих, учиться в церкви и, конечно, у самого Господа Иисуса Христа. И таким образом мы сами себе и другим людям принесем плод, чего я вам всем желаю. Всех вас да сохранит Господь Бог своей благодатью и человека